вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Гаряча лінія». У студії для вас працює Луїза Єреміна моєму вітання». наш сьогоднішній гість – голова облдержадміністрації Вадим Меріков. Вадим Іванович, здравствуйте. Добрий вечір. Давайте почнемо наш самі сьогоднішній ефір з питання о законі алюстрації. Хтось його критикує, хтось говорить, що без нього невозможно далі реформування. І так, потрібен ли він зараз? Вы знаете, э, революция чести которая прошла в Украине. И люди, которые выходили на Майдан, одно из первых требований было ⁇ это иллюстрация власти. Поэтому закон такой, конечно же, необходим. Ранее подобные законы были приняты в европейских государствах бывшего постсоветского пространства. Поэтому однозначно необходим, он принят, когда будет подписан и вступлен в силу, тогда, соответственно, будут созданы комиссии при Министерстве юстиции, будут дорабатываться, потому что есть в данный закон также входит иллюстрация и судей, вот, иллюстрация на областном уровне – это все руководители областных управлений территориальных управлений, департаментов, которые руководили с 2010 года, 24 или 5 февраля, не помню точно, по 22 февраля 2014 года, то есть в период правления Януковича и его оточения. Вот, поэтому, соответственно, сегодня занимают некоторые чиновники должностях которые им придется освободить. Мы мною поручено уже департаменту юридическому подготовить предварительные списки этих людей. Вот и как только будет закон вступлен в силу, мы, соответственно, будем его выпол выполнять, конечно же. Вот, поэтому я думаю, что данный закон пойдет только на пользу. И поверьте, 10 лет люди, которые не смогут занимать данные должности, ну, наверное, таки они задумаются. И задумаются те чиновники, которые сегодня работают, которые должны служить народу. Вадим Іванович, наступний мой касаться буде бомбоубежищ. Вы Ви самолічно перевіряли состояние в місті. Зараз я предлагаю нашим телезрителям посмотреть відеоматеріал, а позже ми повернемося к обсуждению. Питання укриття на випадок нападу ворога перебуває на особливому контролі керівництва області. Разом з волонтерами Вадим Меріков оглянув бомбосховище, розташоване в підвалі будинку номер 9 по проспекту Леніна. Купа непотребу, сміття, жахлива вологість та завалені проходи – такий стан більшості бомбосховищ в області. По чітності очень хороше Вот, і по количеству людей, які можуть прийняти бомбоубежище. Но на самом деле ви видите, что що и і их не такое вже отличное. Керівник області повідомив, що буде поставлено завдання міській владі за тиждень, згідно з планом, бомбосховища привести до ладу і подякував волонтерам, які демонструють їхній реальний стан та прибирають у захисних спорудах. Ситуация не самая лучшая, но я надеюсь, что мы вместе с общественностью, с волонтерами, которые помогают, за что им спасибо большое, указывают не только на ошибки, но и еще подают своим примером, убирая и наводя порядок в данных сооружениях. Поэтому мы не то что должны подключиться, а мы должны идти впереди. На сегодняшний день уже проверено нашими силами много убежищ, особенно активный очень корабельный район. Там работает очень серьезная группа активистов, они разделились на 7 групп, по 7 человек и приводят в порядок подвалы, то есть очень серьезно к этому отнеслись. К сожалению, в центральном заводском районе и Ленинском информативность, повещение населения отсутствует, то есть мы просили максимально помочь центру волонтерам, волонтеров Озвучити ту інформацію для населення, тому що люди просто-напросто нічого не знають. Волонтери впевнені, що це повинна бути тристороння відповідальність влади, жеків та мешканців. Адже сьогодні близько 90% бомбосховищ не відповідає технічній характеристиці. Тому і було волонтерами оголошено початок марафону для кандидатів у народні депутати. Їм запропоновано за 48 годин прийняти виклик і, надівши рукавички, провести прибирання в укриттях. У свою чергу Вадим Меріков сказав, що не в рамках виборчої кампанії. До цієї акції приєднаються і працівники облдержадміністрації, і мешканці будинків. Здесь, к большому сожалению, думаю, что сегодня люди не знают о том, что будут наводить порядок в их подвалах, в сооружениях. Если бы люди знали, они бы пришли и также поддержали. Но, опять-таки, я еще раз хочу сказать, что для этого есть силы в районных администрациях, есть силы в городском исполкоме, есть люди, которые должны это делать и наводить порядок, и ремонтировать. Поэтому здесь не нельзя перекладывать сегодня власти на волонтеров и на жителей домов. Мы уже неоднократно чистили мусорники по подъездам. Сегодня я уже даже не помню какой-то по счету, но ну, где-то примерно четвертый или пятый, если конкретнее быть. Достаточно этого? Если бы так каждый вот из нашей группы, вернее не из нашей группы, а если бы каждая группа от каждого кандидата или от каждого там, я знаю, от каждой партии чистила хотя бы по одному подъезду, то весь город был бы чистый. Бери лопату, дай пример электорату. Какова ситуация с бомбоубежищами в Николаеве и в области? Честно сказать, по отчетности прекрасно. лицо и по факту, сегодня было мной проведено совещание, на котором присутствовали начальники управления мэр города Николаева, волонтеры, которые, вы видите, активно принимают участие, ремонтируют э, данные сооружения. В Николаевской области порядка 1139 сооружений. Это в городе Николаеве, в других городах, в районах. Конечно же, в районах области гораздо меньше. Вот. Но из этого количества около 50% всего тех сооружений укрытий, которые можно назвать сооружения укрытия, и еще меньше бомбу соответственно. И поверьте, что все они требуют инспектирование на сто процентов, потому что состояние во многих ужасное, и нам сегодня там необходимо сделать хотя бы косметические ремонты, хотя бы прочистить вентиляционные выходы, хотя бы я не говорю уже о технологических, технических насосах, водоснабжении, воздухофильтров, которые требуют ремонта, которые требуют нового оборудования. Но это уже вторично. Мы будем обращаться к депутатам местных советов, городскому совету, областному совету, чтобы уже на будущий год планировали средства для ремонтов и приобретения данных, для ремонтов сооружения и приобретения данных механизмов. Вот. А сегодня самое главное разработать план вместе с управлениями, вместе с общественностью для того, чтобы отремонтировать и привести их в более или менее нормальное состояние, для того, чтобы люди могли укрыться. И я думаю, что это в ближайшее время будет сделано вот, местными властями совместно с гражданскими лицами. И, конечно же, мы об этом отчитаемся дополнительно и сделаем материалы на 100%. Владимир Иванович, исходит ли инициатива от граждан, от николаевцев в уборке бомбоубежища? Конечно же, исходят, и, и на самом деле они сегодня нас подталкивают, и они сегодня гораздо э, больше делают для того, чтобы вот заброшенные сооружения э, приводились в порядок. За что им большое спасибо. Я со всей ответственностью понимаю, за что отвечаю. И я понимаю, что вот эта проблема, которая на самом деле сегодня еще нет, но она может быть, это безопасность наших э, граждан. Вот. И для этого мы сделаем все, чтобы привести в порядок. Мы сделаем, э, организуем по плану мобилизации наши отряды гражданской обороны в Николаевской области. Это более 6 тысяч, более 6 тысяч человек, которые будут вооружены, которые будут обучаться. И которые есть при необходимости будут отстаивать наш город. Также проводится совещание с общественными организациями, охотничьими общественными организациями. Это порядка 13 тысяч человек в области, которые также сегодня заявляют о своей гражданской позиции, своих отрядах, которые могут присоединиться к гражданской обороне. Поэтому работа каждодневная и большое, еще раз повторяю, спасибо тем волонтерам, тем лицам, которые приходят не для пиара, а приходят и ремонтируют, указывают на недостатки. Если 23 года никто не смотрел за данными сооружениями, если в этих бомбоубежищах находятся еще материалы 70-х годов и отчетность 70-х годов, выполнения каких-то норм, то поверьте, что, конечно же, все э, ну, не настолько печально. Я еще раз повторяю, что мы приведем в кратчайшие сроки, это поставлен срок 10-дневный, э, проинспектировать все бомбоубежища в области. Будемо эта що будет скоординированная, буде скоординіровано або дійстві результати. Вадімач зовсім недавно ми побували з рабочей поездкой в городе Очакові. Я сейчас предлагаю нашим телезрителям присмотреть відеоматеріал. А позже ми його прокоментуємо. Це перша робоча поїздка Вадима Америкова у якості губернатора до Очакова. У зв'язку із складною ситуацією на сході країни розмова йшла на цю тему і все, що пов'язано з нею. До речі, Очаківський район є серед тих в області, де загибло в зоні АТО найбільша кількість чоловіків. Накадаємо на Миколаївщині, поховали 40 наших бійців. Крім того, наша область прихистила майже 5 тисяч людей біженців з Донецької, Луганської області та анексованого Криму. а 1 вересня свій навчальний рік розпочали більше тисячі дітей-переселенців. Я знаю, що Очаковський район один із лідіруючих районів по дітям, яких прийняли, які зараз обучаються. в школах. Поэтому вам большое спасибо так держать и помогать. Это наши дети и это наши украинцы, которые вынуждены сегодня покинуть свои дома. К большому сожалению. Но я верю и уверен, что они вернутся в свои дома, в свои квартиры, когда только настанет мир. Позитивно оцінив губернатор і роботу місцевих управлінців стосовно відсутності в районі заборгованості заробітної плати. В цілому в області вона ще є, але і є тенденції до її скорочення. Акцентував свою увагу губернатор і на залучення інвестицій до курортних зон. При багаточисельності їх, як в Очаківському так і в Березанському районах, лише вісім пляжів мають офіційний статус. Сьогодні привлечений Київський інститут. для того, чтобы разработать, помочь. Уже проведены несколько совещаний по этому направлению. Это, ну, это очень важно для Очаковского района, поверьте. Во-первых, это и коммуникации, во-вторых, это ну, дороги, это канализации, это водопровод, который необходимо будет спроектировать, провести, и на это будет помощь государству. Про виділення земельних ділянок учасникам бойових дій на сході країни вже багато говорилося, і ця тема в усіх на устах цього разу очільники області повідомили, що чотири чоловіки, які проживають у селах Кам'янка та Рівному і мають відповідний статус, забажали отримати землю не за місцем прописки, тобто у своєму селі, а у місті Очакові. Закон дозволяє їм им мати им землю в місті Очакові, в будь-якому другому населеному пункті на території України. Единственное, конечно, здесь необходимо, чтобы депутаты местных советов шли навстречу. Все-таки это люди, те, которые сегодня сражаются за нашу родину, люди, те, которые сегодня находятся в зоне боевых действий. И я считаю, что депутаты местных советов, независимо это город Очаков, город Николаев, город Первомайск, должны идти навстречу и находить земельные участки и выделять им землю в тех местах, где они планируют. Это та інші питання, що були порушені під час робочої зустрічі, Вадим Меріков взяв під особистий контроль. Вадим Иванович, какие основные проблемы поднимались во время вашей встречи с сельскими главами? Было поднято большое количество проблемных, озвучено проблемных вопросов в селах, Очаковского района. И мы услышали вот тот административный лифт, который должен существовать между областными руководителями, районными, сельскими руководителями, об их проблемах, с которыми они сегодня сталкиваются у себя на, в своих селах. Вот, это и проблемы дороги, которые мы все знаем, это и проблемы соцпартнерства, это и проблемы налогов, Логов, вот, которые, к большому сожалению, как всегда, нерадивые предприниматели скрывают. Вот. Это и касательно водоснабжения и касательно газификации. Вот. Ну и, конечно же, курортная зона, о которой так много все говорили, но, к большому сожалению, в Николаевской области нет ни одной курортной зоны, официально курортной зоны. И э, данный вопрос был поднят председателем сельского совета Покровск, Покровского сельского совета, это Кимбургская коса, потому что у них есть места для отдыха, это Очаковскими председателями сельских советов, это Черноморка знаменитая, и они жаловались на то, что сегодня... Люди приезжают на выходные дни, а вся неделя остается не в зоне отдыха. Для этого необходимо создавать курортную зону, не только заявлять, а и работать над проектом совместно с Украинским институтом, который должен сделать обоснование. И, соответственно, под такие проекты могут уже приходить инвесторы, крупные инвесторы, которые занимаются туризмом, вкладывать в туристический бизнес достаточно большие суммы. Вот. Но касательно то и выделения земельных участков, вопрос стоит на контроле у каждого главы районного администрации, у каждого главы сельского совета. И сегодня из 12 поданных заявлений в Очаковском районе, 8 уже получили распоряжение. Есть обращения, заявления, которые люди, допустим, хотят не в том месте, где проживают, получить земельный участок, а в городе Очакове. Но это индивидуальные заявления, которые, я надеюсь, что депутаты Очаковского совета рассмотрят и пойдут навстречу, выделят земельные участки для строительства жилья. В целом по области у нас пошел рост за прошлую неделю, порядка 80 заявлений добавилось. Есть достаточное количество распоряжений и первое решение сессии городского совета также произошло на, прошл... на, на, прошлой сессии. Сейчас в городских советах изыскивают земельные участки, массивы, которые могли бы разрабатываться по проекту землеустрою под забудову житла. Вот. Я надеюсь, что все заявления будут рассмотрены и всем э, желающим э, военнослужащим будут выделены земельные участки. Это под э, особистым контролем, э, еще раз повторяю, глав. И мною лично я мониторю каждую неделю, я проверяю как заявление, так и распоряжение, так и решение сессий. Давайте поговорим о работе административных центров, центров предоставления услуг гражданам. Что коренным образом изменилось сейчас? Первое, добавилось количество. Такие центры были всего в пяти городах областного значения. В Николаевской области. Сегодня э, 24 центра, которые работают. Это открытое окно приема документов. Сегодня каждый гражданин может э, не в порядке э, долгих очередей, э, ожидания чиновника, одного, второго, третьего получить э, документы собрав небольшое количество необходимых документов, подав их, получив разрешительные документы за грант, паспорт получив регистрацию предпринимателя и многие другие. Это очень удобно, и с этим необходимо нам сегодня работать. Мы должны упрощать работу как чиновников, так и людей, которые обращаются за услугами. Надеюсь, что данные центры проявят себя еще эффективнее. Мы должны над этим, конечно же, посмотреть, и через месяц мы более подробно отчитаемся о ходе их работы. Дімач я благодарю вас за ефір. Я благодарю, що виділи на всі мої попроси. Нашим телеглядачам я хочу ще раз нагадати, що ви можете долучатися до нашої розмови у соціальній мережі Facebook. Саме там, заходячи на сторінку Миколаївської обласної державної адміністрації, ви можете ставити свої запитання голові полдержадміністрації Вадиму Марикову. Наш сьогоднішній гість Вадим Маріков, у студії для вас працювала Луїза Єрьоміна. На все добре.